Ну, во-первых, спасибо большое ребятам, что они сделали все для того, чтобы вот этот момент, который был после победы в чемпионате и подготовки к Кубке Украины, переломали, мы настраивали их очень серьезно и молодцы с серьезностью отнеслись. Мы тоже знали, что. Команда рух будет настроена. Вы видели с первых минут, какая жесткая борьба была, где-то даже, может, переходила на грубость. Но успокоились и добились положительного результата. Сегодня ваша команда сдобула вольвую перемогу, так проявила кубковый характер. Ну, получается так. не сложили руки, забили, как говорят, в раздевалку мяч, сравняли подсказали им в перерыве, что нужно делать, как правильно вести себя на футбольном поле. Почему? Потому что очень много мы уделяем внимания и тактический план, и в командные действия команды, чтобы они Розполагались так, як нужно. Ну і забили, молодці. Ви видите, не пустили руки. В меньшинстве взяли повністю м'яч під контроль. Да, понятно, що забивать, где то були моменты моменти такі. Де. Ну що можна набиратися В Перший тайм рух практично не до дозволив нічого створити біля своїх воріт. Десь контролював гру і цей гол роздягально. На вашу думку, він якось вплинув на хід поєдинку в подальшому. Ну, в принципе, это всегда такое происходит, когда команда пропускает, как говорят, гол в раздевалку. Где-то в какой-то степени ну, для нас это был хороший, как бы, по этот самый, что мы сравняли. Опять начинаем как бы с 0-0, это был 1-1, это кубковая игра, и ребята знали, что матч состоит с одной игры, мы их настраивали, ну, хотелось бы, конечно, без дополнительного, но ничего страшного, что получилось. Мы подготовились прекрасно, и физически команда готова, вы видели на последних минутах. Это, но еще не хватает того мастерства, которое и хладнокровие того, которого должны были реализовать, и, может быть, счет был, немножко был другой. Ваша команда играла в большинстве, она допомогла поработать ты Ну, конечно, вы же видели, что э, ребята с Руха сели к центру поля, и им тяжело, тяжело играть в, в, без одного игрока. И вы увидели, что мы взяли мяч под контроль, контролировали хорошо, да, где-то были опять ошибки, спешат, торопятся, хотят забить мяч, Ну ничего страшного, посмотрим игру, разберем ее и Будем серьезно ждать соперника, кто нам попадется в следующем этапе. С кем бы хотели сыграть в наступленном этапе? Да, ну, без разницы, кто попадется. С премьер-лигой команды хотели? Ну, будет премьер, будем с премьер-лигой играть. Ну, это же футбол, ну, что, бояться кого-то, это самое. Я думаю, что Шахтер не попадется сразу же первого тур тем более. Так что мы можем спокойно играть и будем добиваться положительного результата. Сейчас у нас все внимание... мы. У нас сейчас очень сложно две домашние игры. Мы принимаем Колосково-Ливку 30 числа и 5 числа мы принимаем Десну. Две команды, которые стремятся в премьер-лигу. Вот здесь у нас будет сейчас нужно найти тот момент. Сейчас длинный переезд у нас будет. Восстановить ребят. Маленькое время, 26-30, на четвертый день игра. Сейчас самое главное правильно их подготовить, дать им восстановить их и сыграть очень здорово, что в двух домашних играх.